So, Srila Prabhupada, very special person. Так, Шрила Прабхупада очень необыкновенная личность. Lord Chaitanya prophesied 500 years ago that one day my holy name will be chanted all over the world. Господь Чайтаньи 500 лет тому назад сделал предсказание, что мое святое имя будет известно во всех уголках мира. And now we can see in our own lifetime. И сейчас мы можем видеть это в нашей жизни. In the village of Ishevsk, the holy name is being chanted. Назвали Ижевск деревней, что даже в деревне Ижевск все знают, воспевают святое имя Господа Кришны. Who could have believed such a thing? Кто мог поверить в такое? But Prabhupada came to Russia Но Прабхупада приехал в Россию, because he said it was a great preaching field. потому что он сказал, он чувствовал, что это очень значимое поле для проповеди. And now we can see that all over this country people are chanting the holy И мы names. можем видеть, что по всей стране люди воспевают святые имена. So many years ago, Много-много лет тому назад I was living in Vrindavan, я жил во Вриндаване. and one of my godbrothers from America wrote to me, И один из моих духовных братьев из Америки написал мне, and he said, "Why don't you go and find Dr. O.B.L. Kапur, who was a godbrother of Srila Prabhupada?" а почему бы тебе не отправиться и не найти доктора О.B.Л. Капура? I have heard that he's living in Vrindavan. Я слышал, что он живет во Вриндаване. You should interview him before he leaves his body Тебе надо взять интервью у него до того, как он оставит это тело. and get his memories of Srila Prabhupada. И взять у него его воспоминания о Шриле Прабхупаде. So I did that. И я сделал это. I heard that he used to go to the Radha Damodar temple a lot. Я слышал о том, что он очень часто посещал храм Радха-Дамодара. So I went to the Radha Damodar temple and I said, I asked if anybody knows where Dr. Kapur lives. И я пошел в Радха-Дамодар и спросил, а кто-нибудь знает, где живет доктор Капур? And then someone told me how to get to his И house. кто-то указал, как найти его дом. So one day I went to his home and knocked on the door. И однажды я пошел к нему домой и постучался в дверь. And he came to the door. Он подошел к двери. I told him that I was a disciple of his godbrother, Bhaktivedanta Swami. И я ему сказал, что я являюсь учеником Бхактивиданта Свами. And would you mind if I asked you a few questions about your memories? И вы не против, если я задам несколько вопросов о ваших воспоминаниях? So he welcomed me into his home. Он поприветствовал, пригласил меня домой. And then we began to speak. Затем мы начали общаться. And he shared some interesting early pastimes of Srila Prabhupada. И он поделился со мной интересными историями со Шрилой Прабхупадой. He said he first met Srila Prabhupada in the 1930s. Он сказал, что впервые он встретился со Шрилой Прабхупадой в 1930 году. At that time he was a research scholar at the University of Allahabad. Он занимался исследовательской работой в университете в Аллахабаде. And he had met some of the Gaudiya Vaishnavas. They had a Gaudiya Math temple there. Он встретился с некоторыми преданными Гаудия Матха, потому что там был храм Гаудия Матха. And that's where he met Srila Prabhupada. Это то место, где он встретился со Шрилой Прабхупадой. He said at that time Srila Prabhupada was not initiated. Он сказал, что в то время Шрила Прабхупада еще не получил посвящения. And he was a businessman. Он был бизнесменом. He had a business called Days Pharmacy. У него был бизнес, который назывался аптека. And he had a wife and 5 children. У него была жена и 5 детей. But he would come after work every day for the Gaur Arti at the temple. Каждый день после работы он приходил на Гора-Арати, в храм. And he would always play the mridanga. И он всегда играл на мриданге.
because he was the best mridanga player of anybody in the temple. Потому что он был самым лучшим игроком на мриданге в этом храме. And in those days, after the arti, they would sing bhajans. И в те времена после арати преданные воспевали баджаны. And Prabhupada would lead all the bhajans because he was the best harmonium player and best singer. И Прабхупада, он также пел эти баджаны, потому что он был самым лучшим игроком на гармонии и певцом баджанов. Even though he was not yet initiated. Даже несмотря на то, что он еще не получил He посвящение. was a householder that lived outside. Он был домохозяином, который жил вне храма. He had a business У него был to бизнес, support his family. работа для поддержания семьи. But he had been trained up by his father to play mridanga and lead kirtan. Его научил его отец, как правильно играть на мриданге и вести киртаны. So he said that's when he first met him. И он сказал, таким образом, там он встретился с ним впервые. And so at first there was acquaintanceship. И вначале был какой-то корабль, That turned into friendship. такая просто легкая дружба, а потом это переросло в более глубокую дружбу. That turned into brotherhood. И потом это переросло в такую братскую дружбу. He said they became very close. И он сказал, что они стали очень близки друг к другу. Because he was 13 years younger than Srila Prabhupada. Потому что он был на 13 лет моложе, чем So Прабхупада. Prabhupada treated him like a son. Поэтому Прабхупада обращался к нему как к сыну. And whenever he had free time at the university, И когда у него было свободное время в университете, he would go visit Srila Prabhupada at his pharmacy. он отправлялся для того, чтобы встретиться с Шрилой Прабхупадой в его аптеке. Prabhupada had an apteka, У Прабхупады была аптека. and he used to make medicine. И он делал лекарства. Nobody knows that. Никто не знает об этом. So one day, when Dr. Kапur came to visit Prabhupada, Однажды, когда доктор Капуру пришел, чтобы встретиться с because he Шрилой liked to come and they would talk Harikatha, he would ask him questions and it would be very enlightening. потому что он любил приходить и заниматься харикатхой, это было очень воодушевляюще. So one day when he came, Srila Prabhupada said, I've made this tonic. И однажды, когда он пришел, Шрила Прабхупада сказал, я сделал этот тоник. This will be very good for your health. Он очень хорошо подойдет для твоего здоровья. You please take this tonic. Пожалуйста, принимай этот тоник. So Dr. Kапur said, yes, I will take the tonic. Да, хорошо, я возьму этот тоник. But why don't you give me the tonic that you're taking? А почему бы тебе не дать тот тоник, который ты принимаешь? Prabhupada said, well, what do you mean? What tonic am I taking? Ты что имеешь в виду? Какой тоник я принимаю? Oh, you know, Да, ты знаешь. the tonic of Krishna-pремы. Тоник Кришна-премы. So Prabhupada started laughing. Прабхупада начал смеяться. Actually, I don't have that tonic, На самом деле у меня нет такого тоника, but I do know the recipe. но я знаю его рецепт. So Dr. Kapur said, well, if it's not a secret, can you share that recipe with me? И тогда доктор Капур сказал, слушай, ну если рецепт тоника не является секретом, мог бы поделиться этим рецептом со мной? And Prabhupada said, yes. Прабхупада ответил, да. And here is the recipe for Krishna-prema. И вот рецепт для Кришна-премы. Trinadapi sunichena taroriva sahishnada amanina manadena kirtaniya sadahari, and I shall spread it the whole world over. И он дал эту мантру и сказал, что необходимо распространить этот секрет по всему миру. So Dr. Kapur told me, when he said, I'll spread it the whole world over, И Прабхупада сказал, что я распространю этот секрет по всему миру. И когда он это сказал доктору Капуру, I thought he was just making a casual pronouncement. и доктор подумал, я думаю, что он просто это говорит в целом. But now that I've seen how he spread ISKCON to every town and village all over the world, I realize that even at that time, he had a plan to do it.
Он говорит, а сейчас, когда я вижу, что он распространил сознание Кришны в каждом городе и деревне, я понимаю, что уже в тот момент у него был план сделать это. So what does this mean? Что это значит? Let's go to the deep meaning. Давайте подумаем о глубоком смысле этого. Here's Srila Prabhupada, a businessman with a family and 5 children. Вот Шрила Прабхупада, бизнесмен с 5 детьми, Not yet initiated. еще не получил посвящения. And now we see that he became the next acharya. И мы можем видеть, что он стал следующим ачарьей. He wasn't even a member of the Gaudiya Math Он at даже that time. в то время не был членом Гаудия Матха, He wasn't a sannyasi. не был саньяси, He wasn't senior leader он or не был anything. старшим лидером, он не был никем. He was what we would call today a congregational member. Он был членом общины, как мы сейчас можем это назвать. But that congregational member became the next acharya И вот этот обычный член общины стал ачарьей and fulfilled the mission of Lord Chaitanya. и исполнил миссию Господа Чайтаньи. So then Bhaktisiddhanta had made an arrangement to come. He was doing a tour around India and he was coming to the Allahabad temple. И затем Бхактисиддханта Сарасвати организовал встречу, он путешествовал по туру и по Индии, и он в Аллахабад приехал на этот раз. So they recommended Prabhupada for initiation. И они дали рекомендацию, и рекомендовали Шрилу Прабхупаду для получения посвящения. This is 1933. Это был 1933 год. Prabhupada had first met Bhaktisiddhanta Saraswati in 1922. Шрила Прабхупада впервые встретился с Шрилой Бхактисиддхантой Сарасвати в 1922 году. And at that time he was very impressed. И в то время он был очень впечатлен. And he commented to his friend that Lord Chaitanya's movement is in the hands of a very capable devotee. И он поделился своими комментариями с друзьями, что движение Господа Чайтаньи в надежных руках. And Prabhupada, he purchased all the books of Bhaktisiddhanta and he was studying and reading and he had accepted him in his heart. Прабхупада приобрел все книги Бхактисиддханты Сарасвати Капура, он прочитал, изучал их, и он принял его в своем сердце. And now 11 years later, he's coming for initiation. Спустя 11 лет он подошел к посвящению. So we asked Srila Prabhupada, well, that means that for 11 years you weren't initiated. И мы спросили, что Прабхупада, получается, вы 11 лет были без посвящения? Were you connected to Krishna? Were you connected to the Gaudiya Vaishnava Sampradaya? Были ли вы связаны с Кришной и связаны с Гаудия Вайшнавской сампрадаей? Then Prabhupada gave an example. И Прабхупада привел нам пример. He said that initiation, the formal initiation with the svaha, И Прабхупада сказал, что формальная инициация с обрядом, когда произносят молитву сваха, that's to announce to the world that this person is being accepted by the Guru. это для того, чтобы анонсировать или сообщить миру, что этот человек получил посвящение. But he said the real initiation takes place in the heart. Он сказал, что настоящее посвящение происходит в сердце. When he accepted him as his Guru, Когда? studied all his books, followed all his instructions. Когда он принял своего духовного учителя в сердце, изучил все его книги и исследует ему. And then Prabhupada gave an example. И затем Прабхупада привел пример He gave an example of marriage. свадьбы. People are invited to come to the marriage of this young lady and this young man. Люди приглашают на свадьбу этого молодого юноши и девушки. And the marriage is to announce to the world that they are now a officially married couple. И свадьба, она предназначена для того, чтобы официально заявить всему миру, что эта семья, это является семьей. But they had already accepted each other in their hearts several years before the actual marriage took place, the wedding took place. Но они уже давным-давно, много лет тому назад, приняли друг друга в своем сердце, и этот союз уже произошел на уровне сердец. So the real bond between husband and wife takes place
in the heart, and then later they get married and announce it formally to the world. Поэтому настоящая связь, настоящий узел завязывается в сердце, и уже потом происходит официальная часть этой церемонии. So he said that his initiation was like that. He gave that example. И он говорит, что моя инициация была такая же. Он привел такой пример. So then Bhaktisiddhanta Saraswati came. Затем Бхактисиддханта Сарасвати приехал. And the new initiates were called up to receive their beads. И кандидаты приходили один за одним и получали свои четки. So Bhaktisiddhanta asked him, "What is your name?" И Бхактисиддханта Сарасвати спросил, как тебя зовут? He said, "My name is Abhay Charan." Он ответил, мое имя Абхай Чаран. He said, "You already have a perfect name." У тебя уже есть совершенное имя. Abhay Charan means one who's fearless, having taken shelter of Krishna's feet. Абхай Чаран — это тот, кто обладает бесстрашием и принял прибежище лотосных стоп. So he said, "I'll just add Aravinda." Я всего лишь добавлю Аравинда. You can become Abhay Charan Aravinda Das. Тебя будут звать Абхай Чаран Аравинда Дас. One who has taken shelter at Krishna's lotus feet. Тот, кто принял прибежище у лотосных стоп Кришны. Aravinda means lotus. Аравинда означает лотос. And then a few years later, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur left the world, went back to Godhead. И спустя несколько лет Бхактисиддханта Сарасвати оставил этот мир. And the Gaudiya Math, without the leadership of Bhaktisiddhanta, kind of became not so important in the preaching mission. И Гаудия Мат без лидерства Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур утратил свою лидерскую позицию. And Dr. Kапura, whose name was, his initiated name was Adi Keshava Das. И доктор Капур, чье имя было Адикешева Дас, He saw that after Bhaktisiddhanta left, all the God brothers were fighting for position and, owning the properties, and they had a completely materialistic conception. Он видел, как все члены Гаудия Матха стали сражаться за какие-то позиции и за власть, и начал происходить хаос. And anyway, he was busy doing his duties at the university, so he didn't really associate much with the Gaudiya Math after Bhaktisiddhanta left. И доктор Капур был занят своими делами, связанными с университетом, и поэтому он был не сильно вовлечен в деятельность Гаудия Матха. And then later in life, he purchased a home in Vrindavan and was living in Vrindavan. И много позднее он приобрел дом во Вриндаване, и где он стал проживать. Near the Radha Damodar temple. Недалеко от храма Радхадамодара. And he used to go regularly for darshan at Radha Damodar. И он регулярно приходил для того, чтобы получить даршан Радхадамодара. Then one evening, he was going for his evening darshan. И однажды вечером он шел для того, чтобы получить даршан. And as he was coming in the temple, the sannyasi was coming out of the temple. Когда он заходил в храм, какой-то саньяси выходил из храма. And that sannyasi had two Western disciples. И у этого саньяси были два западных ученика. So he looked at him. Они посмотрели на него. And the sannyasi looked at Dr. И Kapura. саньяси посмотрел на доктора Капура. And he said, he looked familiar. И что-то знакомое мне показалось. Он выглядит знакомым. And then the sannyasi said, Dr. Kapur? Саньяси спросил, доктор Капур? And Dr. Kapur said, Abhay Charan? Абхай Чаран? And they embraced each other. И они обняли друг друга. They hadn't seen each other for 30 years. Не видели друг друга уже на протяжении 30 лет. And he said Prabhupada was on his way to do a program. Он сказал, что Шрила Прабхупада был на пути к программе. And he sent his two Western disciples to you do the program without me. И он послал своих двух западных учеников и говорит, идите, делайте программу без меня. And he brought
Adikeshava, Dr. Kапura into his rooms and Jaladamada. И он взял доктора Адикешева, доктора Капура к себе в комнату. Told him everything that he had done and traveled around the world. Рассказал все, что он сделал, путешествуя по всему миру. And he asked him, why don't you write some articles for Back to Godhead magazine? И сказал: слушай, почему бы тебе не написать какую-то статью для журнала «Домой обратно к Богу»? And Dr. Kапura did. He wrote some articles. И доктор Капур так и сделал, он написал статью для журнала. I remember seeing those articles Я помню, in the early Back to Godheads. в ранних изданиях журнала «Домой обратно к Богу» есть статья доктора Капура. Although I didn't know who Dr. Obiel Kapur was. Хотя я в тот момент не знал, кто такой доктор Капур. But he was an intimate associate and godbrother of Prabhupada. Но это был очень сокровенный друг Шрилы Прабхупады. Anyway, it was a good thing that I interviewed him when I did. Так или иначе, это была очень хорошая вещь, что я взял у него интервью, когда я встретился с ним. Because subsequently he left his body. Потому что внезапно он оставил это тело. But now we have these memories of Prabhupada. У нас есть его воспоминания о Прабхупаде. Wonderful memories. Замечательные воспоминания. And sometimes we wonder, our godbrothers, we wonder, why is it that Srila Prabhupada was chosen from amongst his godbrothers to fulfill the mission of Lord Chaitanya? И иногда среди моих духовных братьев мы задаемся вопросом, почему Шрила Прабхупада, именно он был выбран среди всех остальных? Because he wasn't a leader in the Gaudiya Math. Потому что он не был лидером в Гаудия Матхе. He wasn't a temple president. Он не был президентом храма. He wasn't even a sannyasi. Он даже не был саньяси. He was just a congregational member, Он просто был членом общины. a businessman Обычный with бизнесмен 5 children. с 5 детьми. But he became the next acharya. Но он стал следующим ачарьей. How did that happen? Как такое могло произойти? Why he was empowered by Почему Krishna? был он уполномочен Кришной? So let me give you a few examples. Позвольте, я приведу несколько примеров. Why I think he was chosen by Sri Krishna. Почему именно он был выбором Кришны? Srila Prabhupada requested us to come to India in the summer of 1975. Шрила Прабхупада попросил нас, чтобы мы приехали в Индию, помочь ему с проповедью летом 75-го года. So I went to India. Я приехал в Индию. And the first temple I stayed in was Sri Krishna Balaram Mandir in Vrindavan. Первый храм, в котором я остановился, это был храм Шри Кришна Баларам Мандира во Вриндаване. But it got so cold in December Но в декабре стало так холодно, that I shifted to the Bombay temple in Juhu. что я переехал в храм в Бомбее, в Джуху. And that was good that I did that. И это было очень хорошо, что я сделал это. Because Prabhupada came there and he spent a lot of time. Потому что Шрила Прабхупада приехал туда и провел там много времени. He also didn't like the cold weather. Он тоже не любил холодную погоду. And so I had a lot of association with Prabhupada. Поэтому у меня было много общения с Шрилой So at Прабхупадой. that time there was no temple at the Juhu property. В то время на территории Джуху не было построенного храма. There was a big, huge hole in the ground which was the foundation for the temple that would be built. Там была большая, огромная яма для основания будущего храма. And off to one side was a little brick building И с одной стороны там был небольшой кирпичный домик. with a tin roof Там была такая крыша, that when it rained, it sounded like drummers. потом железная крыша, когда дождь идет, то это просто как барабаны стучат по этой крыше. And that was our temple, Такой был наш храм. waiting for the big temple to be built. В ожидании большого храма, когда он будет построен. And Prabhupada had arranged for the deities, Sri Radha Rasbihari, to come. И Шрила Прабхупада организовал, что божества Шри Радха
Раз Бихари должны были приехать. So when they came, Srila Prabhupada spoke to them. И когда они приехали, Шрила Прабхупада заговорил с ними. My dear Shri Shri Radha Ras Bihari, Мои дорогие Шри Шри Радха Рас Бихари, please don't mind if I request you to stay in this little brick building. пожалуйста, не возражайте против того, что вы сейчас вынуждены оставаться здесь, в этом маленьком кирпичном здании. But if you agree to stay here and accept our offerings of service, Но если вы согласитесь оставаться здесь и принять наше служение, I promise you I'll build you a beautiful, gorgeous, magnificent temple. я обещаю вам, что я построю большой, красивый, божественный, сияющий храм. And if anybody has been to the Jew property in Mumbai, И если те из вас, кто были в Джуху, в Бомбае, в этом храме, you can see that Prabhupada fulfilled his promise to Radharasa Bihari. вы можете видеть, что Шрила Прабхупада выполнил свое обещание для божественной Шри Радха Раса Бихари. So I came to Mumbai and I was going out preaching. И я приехал в Бомбей, и я отправлялся на проповедь. But after 2 weeks, I got a heavy dose of jaundice. И спустя 2 недели я тяжело заболел. It's a heavy disease of the liver. Это тяжелая болезнь печени, The whites of your eyes become yellow, желтуха. Глаза становятся желтыми. and your urine becomes the color of Coca-Cola. И урина становится цветом Кока-Колы. And I was so weak, I couldn't even stand up for Mangalarti. Я был так слаб, я не мог даже стоять на Мангаларате. Did not have enough strength to even stand. У меня не было даже достаточно сил, чтобы стоять. But that was Krishna's mercy. Но это была милость Кришны. Why was Krishna's mercy? Почему это была милость Кришны? Because Prabhupada came and spent a lot of time. Потому что Шрила Прабхупада приехал и провел много времени. And because I was too weak to go out and preach, I was there with Prabhupada. So I had the opportunity to be with him and hear him and everything. И поскольку я был слаб, я не мог отправляться на проповедь, поэтому я оставался в храме, и Шрила Прабхупада находился там, и я провел много времени вместе с Прабхупадой. So one day Prabhupada announced, tomorrow morning after breakfast I want to have a big meeting. И Шрила Прабхупада сделал объявление, что завтра после завтрака я хочу устроить большую встречу With everyone who's involved in building this temple. со всеми, кто вовлечен в строительстве этого храма. Not just the devotees, even the architects and the marble cutters and the supervisors, everybody. Не только с преданными, но те все, кто заняты стройкой, те, кто режет мрамор, строителями, надзирающими, инженерами, прорабами. And the meeting was held at the back of the property in a building that was known as the BBT building. И эта встреча должна была произойти в здании, которое находилось в конце этого участка, и там было расположено BBT в тот момент. That building's no longer there, it's been demolished. Сейчас этого здания нету больше, оно было разобрано. But that's where the BBT offices were, and Prabhupada's rooms were on the floor above the BBT offices. Но это было здание BBT, и над этим зданием была комната Шрилы Прабхупады в то время. And Prabhupada's female disciples would clean Prabhupada's rooms, but there was a lady from the Bungi colony, she would come and clean the BBT offices. И ученица Шрилы Прабхупады, она непосредственно убирала комнату Шрилы Прабхупады, а другая бедная женщина из рода Бангили, она приходила и убирала это здание. So that morning there was a big meeting in the BBT office. И этим утром была большая встреча в офисе BBT. And then this Bungi lady comes with her bucket of water and her broom, comes up the stairs.
to do her service of cleaning the BBT offices. И вот эта женщина Банги, она пришла с веником и с ведром для того, чтобы убраться в офисе. She comes up to the landing and the door to the BBT office is a little bit open. И она подошла к этому офису снаружи, и дверь в офисе была немного приоткрыта. And she looks in and she sees Srila Prabhupada in a big meeting going on. И она заглянула в эту дверь и увидела, что там находился Шрила Прабхупада, и большая встреча шла. So she didn't go in. Она не зашла внутрь. But she didn't go away either. Но она также и не ушла. Because she needed to do that service to get the few rupees to support her family. Потому что ей необходимо было выполнить это служение, чтобы получить несколько рупий для поддержания своей семьи. So she stood outside the door waiting for the meeting to come to an end. И она стояла за дверью и ждала, когда встреча закончится. Meanwhile, in the office, Prabhupada's preaching like anything. We gotta finish this temple. This is very important. И тем временем Шрила Прабхупада вел эту встречу, и он воодушевлял всех, что мы должны сделать все необходимое для того, чтобы вовремя закончить это строительство. And as he's trying to fire up everybody, he turns to his right and he sees through the open door, this much open, that the cleaning lady is standing there waiting. И когда он воодушевлял всех, чтобы все запаслись энергией, силой, энтузиазмом и продолжали стройку, он увидел через приоткрытую дверь эту уборщицу. And then this is what Srila Prabhupada said. И вот что сказал Шрила Прабхупада. The cleaning lady has come. Уборщица пришла. Every living entity has their area of authority. У каждого живого существа есть место, где он является авторитетом. So when the cleaning lady comes to clean, she's the authority. Поэтому, когда уборщица приходит для того, чтобы навести порядок и убраться, она является авторитетом. Therefore, we have to adjourn this meeting now. Поэтому мы должны прекратить эту встречу сейчас. So the Jagat Guru, Srila Prabhupada, Представляете, Джагат-гуру Шрила Прабхупада, who had fulfilled Lord Chaitanya's mission and spread holy name to every town and village, который выполнил предсказание Господа Чайтаньи и распространил святое имя в каждом городе и деревне, he had to get up and adjourn the meeting он должен был подняться, встать и прервать встречу, because the authority had come, потому что авторитет пришел. the cleaning lady. Уборщица. This is humility. Вот это смирение. This is Trinada Pisunichina, Tarodi Vasahishna, Amanina, Manadena, Kirtaniya Sudhari. Prabhupada lived that shloka. Прабхупада жил в соответствии с этой шлокой. He was the personification of that shloka. Он был олицетворением этой шлоки. He didn't just talk about it. Он не просто говорил об этом. He didn't just teach us about it. Он не просто учил нас этому. He lived it 100%. Он жил в соответствии с этим на 100%. And when I contemplated this, thought about it И когда я размышлял над этим deeply, глубоко, I realized, I had a realization я осознал, что у меня есть кое-какое глубокое понимание, that Srila Prabhupada was the most humble devotee in India. что Шрила Прабхупада был самым смиренным преданным в Индии. And the quality that Krishna appreciates the most in human beings is humility. И качество, которое Кришна ценит больше всего в живых существах, это смирение. Of all the qualities that a human being can have, the one quality that's the most attractive to Krishna is humility. Из всех качеств, которыми может обладать живые существа, самое привлекательное для Кришны качество – это смирение. And why is that? И почему это так? And the answer is И ответ таков, because Krishna himself is the most humble. потому что Кришна самый смиренный. Let me tell you how humble Krishna is. Позвольте, я расскажу вам, насколько смиренный Кришна.
Ishvara Parama Krishna, he's the supreme controller of all other controllers. Кришна является верховным повелителем всех остальных повелителей. He's the supreme controller. Он высший контролирующий. He's beginningless. Он не имеет конца. But when he wants to create, he begins everything. Но когда он хочет что-то сотворить, он является началом всего творения. Therefore, he's the cause of every other cause since the beginning of time. Поэтому он является основной причиной всего начала во времени. But this Krishna, who is so powerful, Но это Кришна, который является всемогущим, is so humble такой смиренный, that he takes the eternal form of a barefoot cowherd boy. что он принимает форму босоногого мальчика-пастушка, Herding cows in the pasturing grounds который пасет коров на пастбище and making bamboo flutes that he can play. и делает бамбуковую флейту, на которой он может играть. That's how humble Krishna is. Вот настолько смиренен Кришна. So Yashoda Mai, she was concerned. И Яшода Майя, она была убеждена. Krishna, you're going out every day barefoot. You know, I want to make some karum for you. Those are the wooden shoes. И она волновалась и говорит: Кришна, ты каждый день идешь пасти коров босиком, я хочу для тебя сделать деревянную обувь. Because there may be stones in the road. Потому что на дороге могут валяться камни. Or thorns in the grass. Или, например, занозы, колючки. And I don't want you to hurt your feet. Я не хочу, чтобы ты повредил свои And стопы. then Gopal said to Yashoda Mai, Гопал ответил Яшода Майе: but the cows are all going barefoot. но коровы, они все идут босиком. I can't wear the karum if they're not wearing. Я не могу носить эту обувь короны, если они не обувь. So you please make the karum for the cows first and then make for me. И поэтому, пожалуйста, сделай эту обувь корону для всех коров и потом уже для меня. And the cows have 4 feet, so you have to make 4 for every one of them. И у коров 4 ноги, поэтому тебе необходимо сделать для каждой 4 обувь. And there's only 900,000 cows. И всего лишь 900 тысяч коров. So Yashoda Mai said, yeah, okay. И Яшода ответила: ну хорошо, уговорил. He's so humble, he won't wear shoes unless the cows wear shoes. И он такой смиренный, он не стал одевать обувь до тех пор, пока не были обуты все коровы. Why should I be protected from thorns when the cows aren't? Почему я должен был быть защищен от занос, если остальные не защищены? Prabhupada could understand, I'm sorry, Krishna could understand that Prabhupada was so humble. И Прабхупада мог понять, что Кришна такой смиренный. And so he empowered him И поэтому Кришна уполномочил to его, travel all over the world and spread Lord Chaitanya's mission. чтобы он мог путешествовать по всему миру и распространить миссию Господа Чайтаньи, So that he would get the credit for fulfilling Lord Chaitanya's mission. чтобы он получил всю заслугу за то, что он выполнил наставление Господа Чайтаньи. So, if anybody asks you, who was it who spread Lord Chaitanya's mission of the holy name to every town and village? Если у вас кто-то спросит, кто был тот человек, который распространил милость Господа Чайтаньи в каждом городе и деревне, What is your answer? что вы ответите? Шрила Прабхупада. We would say Srila Prabhupada, Мы бы действительно так сказали, but we wouldn't be right. но мы не будем правы. Because we always say what Srila Prabhupada says. Потому что мы всегда говорим то, что говорит Шрила Прабхупада. So there's a purport in the Chaitanya Charitamrita. И в Чайтанья Чаритамрите есть комментарий. And that shloka is Priti Vite Jata Ache Nagara Nigram Sarvatra Pachar Hoibe More now. That Lord Chaitanya says that the holy name will be spread to every town and village all over the world. И в этом комментарии говорится, что
Святое имя Господа будет повторяться в каждом городе и деревне. So in the purport, Srila Prabhupada writes, В этом стихе говорилось так, а в комментарии Шрила Прабхупада пишет: now after 500 years, сейчас, спустя 500 лет, we have experienced in our lifetime мы можем испытывать, наблюдать в нашей жизни, that this prophecy of Sri Chaitanya Mahaprabhu has come true. что это предсказание Господа Чайтаньи Махапрабху And it сбылось, has been accomplished by и оно было совершено Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Бхактисиданта Сарасвати Капуром, who is preaching all over the world through his disciples. который проповедовал по всему миру посредством своих учеников. So you say that Prabhupada did it, and he says, no, my Guru Maharaj did it. Вы говорите, что Шрила Прабхупада сделал, а он говорит: нет, мой Гуру Махарадж сделал это. It's written right there in the book. Это написано прямо непосредственно в миссии. So why do you have a different opinion than Prabhupada? И почему же у вас отличное мнение от Шрилы Прабхупады? Who knows the answer to this question? Кто знает ответ на этот Потому что он вопрос? мог присвоить себе результаты вот этой проповеди, он их посвящает своему духовному учителю, потому что это его заслуга по большому счету. So he cannot take on his behalf that he Шрила Прабхупада doing this, because it belongs to Bhaktisiddhanta Saraswati. Well, very good. There's a shloka that Prabhupada lived by and says that everything that the disciple does is caused by the mercy and empowerment of the Guru. Да. Есть шлока, в которой говорится, что все, что происходит, это происходит по милости духовного учителя, Гуру. And in that shloka it says that within the fulfilling the instruction of the Guru is the empowerment to fulfill that instruction. By following that instruction, you're empowered. There's empowerment involved in following. В этой шлоке говорится, что вместе с наставлением духовного учителя приходит и сила, необходимая для того, чтобы выполнить это указание. So let me just say that again. Within the instruction of the spiritual master is the empowerment to fulfill that instruction. Вместе с наставлением духовного учителя приходит и сила, полномочия, необходимая для того, чтобы выполнить это указание духовного учителя. So Prabhupada felt that Bhaktisiddhanta had requested him to spread Lord Chaitanya's mission in the Western countries. И Шрила Прабхупада чувствовал, что Бхактисиданта Сарасвати хочет, чтобы эта миссия распространилась в западных странах. And if he wouldn't have given that instruction, Prabhupada might not have done it. И если бы он не дал это наставление Шриле Прабхупаде, то он бы и не сделал этого. But he did it because it was the instruction of his Guru. Но он сделал, потому что это было наставление его гуру. Therefore the Guru gets the credit. Поэтому вся заслуга идет гуру. That's how humble Prabhupada is. Вот насколько был смиренный Шрила He Прабхупада. won't take the credit that he spread Lord Chaitanya's mission to every town and village. Он не брал на себя эту заслугу, весь этот кредит, что он распространил. He finds a shloka so that he can say it was done by my Guru. Он нашел шлоку и сказал, что все это было сделано моим гуру. This is Trinada Pisunichina Dharori Vasahishna Amarina Manatena Kirtaniya Sadhari. This is Srila Prabhupada, the personification of that shloka. И это Шрила Прабхупада, который является олицетворением этой шлоки. So if we want to be empowered Поэтому если мы хотим быть уполномоченными to spread Krishna consciousness all over Russia, распространить сознание Кришны по всей России, then we should live that shloka also. то мы должны жить в соответствии с этой шлокой также.
Become more humble than the grass. Стать более смиреннее, чем трава, Become more tolerant than the tree. более терпеливее, чем дерево. Offer all respects to everyone else and don't expect honor and respect for yourself. Выказывать уважение, почтение ко всем остальным, не ожидать уважения, почтения к себе. And in such a state of consciousness, И в таком, you'll be able to chant the holy name forever. в таком состоянии ума вы будете способны для того, чтобы воспевать святое имя непрерывно. Шрила Прабхупада ki jai. So I remember another event in Juhu. И я помню, еще одна встреча была в Джуху. As the temple was slowly being built, the new temple, Постепенно новый храм строился. more and more Indian ladies and gentlemen would come to hear Prabhupada speak. И больше индийских леди и джентльменов приходили для того, чтобы послушать Шрилу Прабхупаду. So one Sunday we were in the old brick building temple room, ready to hear Prabhupada give class. И однажды мы были в старой кирпичной комнате для того, чтобы послушать лекцию Шрилы Прабхупады. And it was filled with guests. И она была наполнена гостями. And then Prabhupada announced, И Шрила Прабхупада объявил: today we have so many guests who have come, so I will speak in Hindi. сегодня много гостей собралось, и поэтому я буду давать лекцию на хинди. So I didn't understand Hindi. Я не понимал языка хинди. So I got up and started to leave the temple. Я встал и собирался выйти из храма. Prabhupada said, no, please don't go. Прабхупада сказал: нет, пожалуйста, не уходи. Even though you don't understand the language, Несмотря на то, что ты не понимаешь языка, the sound vibration is purifying. звуковая вибрация будет очищать тебя. So I came back, sat down, Я вернулся обратно и сел, and got purified и очистился by the sound vibration. благодаря звуковой вибрации. And then at the end of the talk, the people were asking questions. И в конце выступления, лекции, люди стали задавать вопросы. And all of a sudden one man stood up Когда внезапно один человек поднялся, so that everyone could see him. и чтобы все могли видеть его. And he spoke in English. И он начал говорить на английском. He said, Swamiji, Он сказал: «Свамиджи, I can chant the entire Bhagavad-Gita by memory in just 1 hour. я могу произнести всю Бхагавад-Гиту наизусть за 1 час». And Prabhupada said, well, that's all right, Прабхупада сказал: «Ну, это хорошо, but can you live the Bhagavad-Gita for 1 hour? но можно ли...» я думал, все засмеялись. «Можешь ли ты жить в соответствии с Бхагавад-Гитой 1 час?» Хотя бы 1 час. So that was very instructive for me. Это было очень поучительно для меня. Just memorizing the shlokas, Prabhupada wasn't impressed. Просто заучивание шлок не впечатляло Прабхупаду. We have to live those shlokas. Мы должны жить в соответствии с этими шлоками. So now I'm going to share with you another Prabhupada Leela along the same lines. И сейчас я еще хотел поделиться с вами. Prabhupada had come to Chicago for the Rath Yatra festival. Шрила Прабхупада приехал в Чикаго для принятия участия в Радха-ятре. And in the Chicago temple there was one young devotee, his name was Pundarit Das. И в Чикаго был один молодой преданный по имени Пундарит Дас. Pundarit came from an aristocratic family. He was very intelligent. Пундарик был родом из аристократической семьи, и он был очень разумным. And he decided to memorize the entire Bhagavad-Gita. И он решил запомнить, выучить наизусть всю Бхагавад-Гиту. And then he would go to the devotees, test me. И он подходил к преданным и говорил: «Проверьте меня».
pick a chapter and a shloka and see if I remember, you know it by memory. Выберите любую главу, любую шлоку и проверьте меня, смогу ли я по памяти произнести этот стих. So someone would say, chapter 14, shloka 20. Кто-то говорил, глава 14, шлока 20. And Pundarik would recite it. Им Пундарик немедленно. Someone else would say 1830. Кто-то говорил 18:30. Pundarik knew it. Пундарик знал это. And he was so happy. И он был так счастлив. And everybody in the temple was thinking, wow, this Pundarik is really topmost Vaishnava. И все в храме стали думать, вот это да, Пундарик, он да просто самый лучший возвышенный вайшнав. So dedicated. Такой посвящен, посвятивший себя. So much. Любит Гиту так сильно. Memorized the entire Gita. Всю Бхагавад-Гиту выучил наизусть. So then Prabhupada had come to the Rath-Yatra festival. Шрила Прабхупада приехал на фестиваль Радха-Ятры. And another one of my godbrothers, Tranakarta Prabhu, was a strong devotee. И мой другой духовный брат Транакарта Прабху, он был такой сильного телосложения. He was given the service to be Prabhupada's guard in front of Prabhupada's room. Ему было выделено служение охранять комнату Шрилы Прабхупады. To protect Prabhupada from too many visitors, so that Prabhupada could have some peace and quiet. Защитить Шрилу Прабхупады, чтобы много гостей не приходили к нему, чтобы у Прабхупады был тишина и покой. So one morning after breakfast, Однажды утром, после завтрака, Pundarik comes to Prabhupada's room. Пундарик пришел в комнату Прабхупады. And he says, Tranakarta, I want to have darshan of Srila Prabhupada. И он подошел к Транакарте и говорит, Транакарта, я хочу получить даршан Шрилы Прабхупады. And Tranakarta says, well, you can't because Prabhupada doesn't want to be disturbed. Транакарта сказал, ты не можешь, потому что Шрила Прабхупада хочет, чтобы его не беспокоили. And Pundarik says, well, I don't want to disturb him. I just want to tell him that I've memorized the entire Bhagavad-Gita. А Пундарик сказал, я не хочу его беспокоить, я просто ему хочу сообщить о том, что я выучил наизусть всю Бхагавад-Гиту. So Tranakarta said, well, he's given me instruction that he didn't want to be disturbed. И Транакарта сказал, но он дал мне наставление, что он не хочет, чтобы его беспокоили. So Pundarik said, well, can you just open the door a little bit and tell Srila Prabhupada that I'm here and I've memorized the entire Gita and can I have his darshan? И Пундарик сказал, ну, Транакарта, можешь немножечко приоткрыть дверцу и сообщить ему, что здесь Пундарик, который выучил всю Бхагавад-Гиту наизусть. So Tranakarta said, okay. И Транакарта сказал, ну, хорошо. So he opened the door just a little bit. Он приоткрыл дверь слегка. And he told me Prabhupada was writing and he was looking down. И он сказал мне, что голова Прабхупады была опущена, и он писал. And Tranakarta said, Srila Prabhupada, your disciple Pundarik has come to see you. He wants to tell you he's memorized the entire Bhagavad-Gita. И Транакарта сказал, Шрила Прабхупада, ваш ученик Пундарик пришел для того, чтобы сказать, что он выучил наизусть всю Бхагавад-Гиту. So Tranakarta said, Prabhupada didn't even look up. Транакарта сказал, что Шрила Прабхупада даже не оторвался. He was still looking down. Он смотрел вниз. And he said, tell Pundarik he should go out on Sankirtan. И он сказал, скажи Пундарику, чтобы он отправлялся на Санкиртан. Prabhupada wasn't interested in people's big egos. They memorized the entire Gita. Прабхупада не интересовался большим эго преданных, что они выучили на зубок всю Бхагавад-Гиту. He would want to see people living the Bhagavad-Gita. Он хотел увидеть людей, которые живут в соответствии с Бхагавад-Гитой. Not announcing that they've memorized it, just like that Indian gentleman also did the same thing. Они просто оповещают всех о том, что они выучили Бхагавад-Гиту, то же самое, как этот индийский джентльмен сделал. So Prabhupada wanted us to be humble Vaishnavas. Шрила Прабхупада хотел, чтобы мы были смиренными вайшнавами. Because he was a humble Vaishnava. Потому что он был смиренным вайшнавом. And because Krishna is a humble God. И поскольку Кришна смиренный Бог. He comes as a barefoot cowherd boy. Он приходит как
босоногий пастушок. Now Vishnu, he comes with 4 arms. Вишну приходит с 4 руками. There's no doubt he's very powerful. Нет сомнения, он очень могущественный. And when people see Vishnu, he's God. Когда люди видят Вишну, и они признают, да, он Бог. But when you see Krishna, he's so humble, nobody thinks he's God. Но когда все видят Кришну, никто не думает, что он Бог. And he likes that. И ему нравится это. He doesn't want us to think that he's God. Он не хочет, чтобы мы думали, что он Бог. Why doesn't he want us to think he's God? Почему он не хочет, чтобы мы знали, что он Бог? Because he wants us to love him just for the nice person that he is, not because he's God. Потому что он хочет, чтобы мы любили его из-за того, что он хорошая личность, а не из-за того, что он Бог. You understand? Да. Понимаете? Hare Krishna.